Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас. Як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю. Актуально про зміни у структурі вищих навчальних закладів регіону у програмі піде мова впродовж наступних 20 хвилин. І наш гість сьогодні це радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Борис Трегерман. Вітаю вас, пане Борисе. Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на такі актуальні запитання, які сьогодні хвилюють і Студентів регіону переважно, так? від них будуть відеозапитання сьогодні. Дуже багато дуже актуальна тема. Але спочатку давайте так, у загальному її. Отже, зараз триває реформа вищої освіти, як відомо, дуже багато змін. І щодо об'єднання і роз'єднання вищих навчальних закладів, наскільки це питання зараз актуальне для нашого регіону? Ну, навіть актуальним питанням становиться все-таки реформа вищого образування, яка в тому числі підрозуміває, може бути, не объединение, разъединение, а ликвидация мелких вузов, которые от высшего образования имеют только лицензию и название. На самом деле они таковыми не являются. И поэтому действительно сегодня Молодой человек, который закончил школу, и перед ним стоит выбор, что делать дальше, и принимая решение идти в высшее учебное заведение, надо понимать, что он идет туда не только для того, чтобы получить красивую бумажку, потом ко всем показывать, повесить на стенку, чтобы она у него там висела, как в виде иконки, он ее молился, чтобы он получил действительно настоящее высшее образование. С этой целью и происходит вся реформа высшего образования. То есть сегодня взрослые дяди и тети задумались, что нужно сделать для того, чтобы наши дети... Получили образование, которое будет конкурентоспособно не только на внутреннем рынке, но и на внешнем. И чтобы человек, который пришел за этим высшим образованием, получил по-настоящему специальность, за которую он пришел. И с этой целью происходит. Объединение, разъединения, я знаю, как мы назовем по-разному, но создание настоящей научной базы, на которой будут учиться эти дети. Ревняемся на европейские стандарты, так вы хотите сказать, и самое это прагнение выховываемо у будущих абитуриентов и та студентов, так? Говорят, что этот вопрос диктует время. Жить по-старому мы уже не можем, потому что мы видим, что университеты выпускают целыми пачками студентов, которые, закончив их, идут работать на озерку, работать да, в супермаркеты. Знаете, смешно, когда, под под... да, да, когда подходишь к девочке, которая работает на кассе, и ты ее спрашиваешь, а какое у вас образование? Конечно, высшее. Там, я там, инженер-технолог. это Инженер-технолог сидит и продает, и работает на кассе. Почему? Потому что, во-первых, ее... она не востребована, во-вторых, ее знания, которые она получила, не всегда являются, скажем так, нужными сегодняшней промышленности или сегодняшним предприятиям. Сейчас послушаем, что хвилює молодь, что студентів. студентов. ласка, запитание до открытого микрофона. По каким критериям вузы разъединяются и объединяются? Что лежит в основе? Ну, как вы знаете, Министерство образования Украины сегодня взяло тенденцию на сокращение количества вузов. Если я не ошибаюсь, их там было порядка 700, сегодня сократили порядка до 300. Я точные цифры могу ошибиться, но примерно таковы. И действительно, это не просто дань моде взять, сократить, убрать, уничтожить. А то, что мы в самом начале сказали, что университеты не соответствовали требованиям, которые предъявляет сегодня время. Но Они идет готовили. модернизация. Да, успею. идет модернизация. И когда мы говорим об объединении... Но действительно лучше создать один университет, хороший, сильный университет, с хорошей научной базой, с хорошими преподавателями, которые будут давать вот это вот высшее серьезное образование, чем мы создадим много мелких, но в которых даже, извините, профессоров не будут, которые будут читать эти лекции. И последнее время, что мы с вами наблюдали? Университет в погоне за прибыли, в самом маленьком районном центре открывал свой филиал, и мы читали громкое название, туда набирали, люди платили, но мы понимали, что. мова про якость, да? Конечно. И сегодня стоит вопрос только один: должно быть, пускай 10, 20, 30, 100 университетов, но это будут университеты действительно серьезного уровня. И когда мы говорим, что мы идем в Европу, значит, это тот путь, который требует от нас Европа: брать не количеством, а брать качеством предоставляемых услуг. В данном случае качеством образования. И поэтому то, что девушка спрашивает по каким критериям, критерий только один. Университет, который объединяется, они должны быть близки по духу. И в первую очередь это должно быть решение тех университетов, которые объединяются. И для этого должны быть созданы все необходимые условия. Так, будь ласка, маемо наступное запытание. Увага! Кто и где решает, какие вузы нужно разъединять или объединять? В министерстве или на местном уровне? И в какие сроки эти решения реализуются? Через звідки выходит инициатива, з вашего опыта, как вы видите, уже некоторые высшие заклади заклады нашего региона заявили про такие прагнення? Ну, если привести примеры именно касающиеся нашего региона, то, как мы знаем, в Кривом Роге инициаторами такого разделения вышли непосредственно сами университеты, которые в свое время были объединены. Криворожские национальные педагоги... Криворожские педагогические, металлургические, технические, экономические, они в свое время все объединили, создали Криворожский национальный университет. Идея была действительно хорошая, как бы создать серьезный национальный университет с хорошей базой, объединив финансы, объединив усилия, сделать мощный университет. Але столько разноплановых специальностей, вы представляете, металлургия и, педагог... и педагогика, ну как бы ну несовместимо. Экономика и металлургия ну тоже как бы натянуты. То есть это были разнопрофильные университеты. А самое главное, что каждый университет был самодостаточным. Университет, экономический университет Гетмана, ну, это известный университет, в свое время мы его назвали Нархозом, вот, который открыл свой филиал, готовил хороших специалистов, давал ну, по тем временам хорошее знание. Педагогически практически 80 лет истории, которая существовала, готовила педагогов для нашего региона. Но ну, это же анахроизм было объединить металлургически и педагогически. Ну никакой связи. При всем том, что мы хотели, как бы, делалось это во благо. Но на самом деле получилось, знаете как, хотели как э, лучше, получилось как всегда. И университеты долгое время ждали вот этих вот изменений, которые должно было принести в 2010 году прошедшее объединение. Четыре -а, года не было? ждали. И коллективы сказали свое слово. И на своих собраниях они проголосовали за то, чтобы разъединиться и стать самостоятельными университетами. Реакции довелось чекать недолго, так? Конечно. У только вы решили, уже сечень-лютый, уже министерство приняло также свои решения. Да, так. была встреча с министром образования, и он хотел лично убедиться в том, что это не навязано сверху, что это действительно мнение коллективов, трудовых коллективов. Знаете, когда мы что-то делаем, всегда очень важно не наломать дров. Мы привыкли что-то взять, убрать, сломать, но сломать это очень легко, что будет дальше. И Сергей Квит, когда собрал у себя ректоров университетов, у него был один вопрос. Насколько, знаете, сказали, осознанно это решение, практически как при браке? Согласны вы, да или нет? Так вот они все сказали, да, потому что это необходимо, это мнение людей, которые работают в этих университетах, это мнение преподавателей, профессуры. Думка студентов, да. Да, самое главное, студентов, конечно же. И это было не просто, знаете, мнение, вот вдруг решили разделиться. Есть закон, который гласит, что чтобы это решение воплощалось в жизнь, должно пройти конференция в университете, где присутствуют студенты, и они точно так же, как участники процесса этого. И если конференция выносит решение, то дальше уже идут законным путем. Бачу, в рамках реформы, это сейчас уже на часе, так? Есть возможность Створити свою конкурентную базу для навчання, так? у каждого из этих высших начальников закладов? Сегодня каждое учебное заведение должно будет доказать уже не словами или красивой рекламной продукции, что оно конкурентоспособно, а тем, что оно даст студенту по окончанию. Вы знаете, можно спорить очень много о том, хорошо, плохо, что мы делаем, разъединяем, объединяем, там, ломаем. Ведь не в этом суть. Мы вернемся с вами с самого начала, о чем мы с вами говорили. Молодой человек, придя в университет и который будет учиться на инженера-технолога химической промышленности, но который за все время образ... обучения в университете, если он не увидит ни одной э, пробирки, в которой делаются какие-то химические реакции, то он не будет специалистом. Или же университета, который сегодня выпускает там, тысячу экономистов, а нам нужны эти тысячи экономистов, а нам нужны тысячи юристов. Значит, ну, в первую очередь университет должен быть нацелен на конечный результат. На форму азмиста. Конечно, и университет должен приглашать к себе, и знаете, как он встречается с студентом, говорит: вот придя ко мне, ты получишь. <как> в первую очередь университет должен понимать, точнее студент должен понимать, что будет такая-то учебная программа, он будет учить какие то предметы. Вот на таком-то оборудовании, не вот в таких-то учебных классах, вот здесь будет тепло, здесь будет его кормить. Он должен по получить все условия, которые будут у него на протяжении всего времени обучения. И по окончанию ему будет присвоена категория, та или иная. Но самое главное, он будет понимать, что это будет не только бумага, а это будут реальные знания. И поэтому это требование не только к самому университету, как к зданию, извините, но это преподав... требование к преподавателям, которые работают в этом университете. И поэтому реформа касается абсолютно всего. Говорить только о объединении, разъединении, ну это ну, физическое действие. Но ну, давайте, знаете, вот у нас привыкли все сравнивать Кембридж, Оксфорд, Гарвард. Я для наших телезрителей не открою большого секрета, что бюджет Гарвардского университета составляет практически бюджет Украины, а не даже одного образования. Порядка 45 миллиардов долларов ⁇ это бюджет одного университета. Но вы понимаете, что на эти деньги там можно создать и научную базу, пригласить хороших э, педагогов и создать все необходимые условия. А то нищенское существование, которое влекут, э, ведут сегодня наши университеты, не позволяет им стать действительно серьезными университетами. В образование надо вкладывать деньги. И здесь нужна именно целевая государственная программа поддержки университетов. Почти круг до этого горлобы. Конечно. И еще главное, чтобы мы понимали, что высшее образование это не панацея. Сегодня у нас, если вы выйдете на улицу, мы можем провести с вами соцопрос. Из 10 человек 9 вам скажут, что хотят поступать в высшее учебное заведение. Почему? Потому что это модно, это, знаете, как, это фишка какая-то. Я должен получить высшее образование. Но ведь у нас сегодня рабочие получают больше, чем те, которые с высшим образованием. Так значит, высшее образование не должно быть для наших детей чем-то таким вот магическим и желанным в получении. Это должно быть осознанным шагом, и они должны понимать, что это не просто так. А вот э, больше сил может быть бросить сегодня на то, чтобы объяснить, что рабочие специальности не менее важны и гораздо больше оплачиваемы и больше востребованы. Потому что у нас сегодня производство не, раз, не модернизируется, может быть, и не так развивается, потому что нет рабочих кадров, которые бы работали на этих умных станках и на этих э, предприятиях. Понимаешь, змеи, так? Конечно. Это, это требование времени. Еще у нас есть видеозапытание. Будь ласка. Какие вузы в нашем регионе собираются разъединять и какие соединять? Как мы сказали уже в первую очередь, это Криворожские университеты, которые уже приняли решение. И последнюю точку должен поставить Кабинет министров, который должен это решение утвердить. Ну а так в принципе собираются ликвидировать. Не разделять, объединять, а есть мелкие вузы, которые ну, не несут никакой нагрузки, просто являются балластом, получают какие-то государственные средства и поэтому их собираются ликвидировать. Ну а так больше никаких объединений разъединений на сегодняшний день не предусматривается. Не планируйте. Так, Маймо наступное запитание. Будь ласка, увага. Объединение, как и разъединение ВУЗа влечет за собой много изменений в учебных планах и жизнедеятельности ВУЗа в частности. Как решаются эти проблемы? Будь пожалуйста, это про что мы сказали. Не порушаются права студентов в результате такой оптимизации? Чи все враховано? Когда мы что-либо делаем, в первую очередь всегда нужно думать о тех, на кого это направлено. Опять же, на наших студентов. Они не должны быть заложниками игр взрослых, которые решают там, объединить, разъединить, убрать, поменять, сделать реформу. Мы делаем это. Мы, конечно, делаем во благо, но мы понимаем, что молодой человек пришел, он поступил, например, в Национальный экономический университет. Вот, кстати говоря, то, что произошло в 2010 году. Все студенты, которые приходили поступать, они услышали, что есть э, Киевский национальный экономический университет имени Гетмана. Это был бренд, это был высокий уровень аккредитации. И вдруг ни с того ни с сего, да, да. когда они уже проучились там один-два года, неважно сколько, вдруг им говорят, нет, вы уже там не учитесь, это становится обычным факультетом, а при университете это становится совершенно другое название, Криворожский национальный университет, которому даже одного года не исполнилось. И они прекрасно понимали, что когда они его закончат, ну, маловероятно, что любой работодатель скажет, ну, смотрите, это же молодое образование, еще, может быть, не дает тех знаний, как бы будут относиться с, с, с определенной долей скептицизма. Так вот, поэтому действительно произошло то, что пострадал студент, который хотел получить, как говорится, престижное образование, а в результате его без меня меня женили, называется. И сейчас, когда происходят все эти объединения, то в первую очередь спрашивают студентов, чтобы да они были на это согласны. Но студенты никак не теряют, потому что действительно им дается диплом соответствующего образца, специальности не убираются и все остается для них остается все в том же самом стиле. Так, будь ласка, у нас останнее запытание на сегодня. Давайте послушаем. Может ли быть так, что в результате объединения или разъединения вузов сократятся места студентов, на которых они поступали и учатся? Как это повлияет на студентов и не нарушается ли их права? права студентов не порушаются, как мы уже з'ясували, так а открываются лишь только новые перспективы. Я еще раз повторюсь, что в этих ситуациях никогда права студентов не нарушаются и не ущемляются и никак не принижаются их права, наоборот, им даются еще большие возможности. И в этих случаях, наоборот, думается именно о том, чтобы сделать лучше для студента. Как мы с вами уже говорили, что любое механическое воздействие – это просто механика, какое-то действие. Но если оно не несет никакой нагрузки смысловой, то его делать абсолютно бессмысленно. Когда создается нормальный педагогический университет, то в него вкладывается понятие, что человек по окончании выходит педагогом, соответственно, делается вся учебная программа, база создается для того, чтобы его там подготовить. И поэтому, например, сейчас то, что произошло в Кривом Роге, когда университет педагогически отделился, то стоит вопрос: следующего шага. помочь їм стати настоящим хорошим потужним університетом, педагогічним університетом, не связанным ні з металургами, ні з економістами, щоб там готовили именно педагогів. Так я хочу ще запитати: оці вищі навчальні заклади, шефи, скажімо так, від яких є філіали, зокрема у кривому розі, вони також виступають за те, аби роз'єднати національні університети так і знову отримати свій підрозділ і там уже в кривому розі навчати фахівців. Он и так уж Конечно, так? и э, в первую очередь мы обратились непосредственно к структурам, которые их в свое время создавали, согласны ли они, чтобы они вернулись под их патронат. И не что экономически, что металлургически сказал, конечно, потому что в принципе в 2010 году это было сделано без их согласия. Они не готовы были. И как они выражаются, это было политическое решение ну, на тот момент. И поэтому, снова приняли Конечно, семью, просто так? приняли обратно в семью, и они с радостью будут с ними работать. У нас буквально две минуты остается до завершения нашего эфира. Я хочу сказать, что студенческое братство Днепропетровщины пополнилось, все ж таки студентами, переселенцами, которые приехали до нас в регион. Как зараз они от себя чувствуют? Как мы приняли вуз и студентов? К приехал Туган Туган в университет экономический, экономические, которым созданы все условия, так что приняли их достаточно, как говорят, как в семью. И сегодня делается все, чтобы они не чувствовали себя здесь лишними или гостями. Они пришли в семью, значит, должны для них быть. Условия точно такие же, как и для всех. Студенты, которые приезжают к нам из Донецка или Луганска или из Крыма, все студенты будут приняты. Для всех будут созданы абсолютно одинаковые условия, и мы постараемся сделать абсолютно все, чтобы они здесь себя чувствовали как дома. Потому что это точно такие же наши студенты, как и студенты из Днепропетровска. Так, я дякую вам сьогодні за ефір за те, що надали нам дуже цікаву інформацію, за те, що прийшли, знесли час. Думаю, ще з вами зустрінемося. Будемо говорити не на менш актуальні теми. Спасибо дякую вам. ще раз вам, друзі, дякую за те, що були з нами, за те, що дивились. Я нагадую, сьогодні гостем студії був радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Борис Трейгерман. А вам на все добре, побачимось.